Что так медленно? Что так медленно? Дружище, дружище. Да. Юрий, да подходите, да не бойтесь. Иди отмечайся там. Страшно. Праздником. Видите, это очень редко. Почему? Я каждый раз приезжаю. Редко вижу. Да нет. Не знаю. Вот командир наш. Леня. Посмотри, боты. Всегда в строю. Он не всегда. Леня, сфотографируй командира моего. Держи. Подарок тебе. Издал книжку. А как? Почему не у меня? Я издатель. Второго февраля 2014 года ветераны второго факультета ВИТУ собрались по случаю Дня защитника Отечества. Из нашей компании Кульбуш Андрюша и Боря Петров, и я. Валерки Корнева пока не видать. К сожалению, я об этом, может, ниже еще скажу. Что, та самая... Громче что-то? Громче. Ой, у меня голос такой, что... Тихо все. Ну, то, что мы находимся под эгидой и под властью Академии, поэтому они не считаются с нами, с ветеранами. Они взяли всех действующих офицеров с командованием Петергоф на какие-то там физзарядки, физкультуры и так далее. Вот это первое, что уже сказывается. Ну ничего. Итак, у нас традиционный сбор. Я дам тоже вам информацию, краткую такую информацию в целом о нашем, я буду называть ВИТУ. Так. Ну а в дальнейшем, если будут какие-то вопросы, постараюсь тоже отметить. Итак, первое. Наименование нашего института сейчас. Целое. Сокращенно ВИ, скобки ИТ, ВАМТО. Как расшифровывать? Вот так. Это вот официально. В сокращенном виде. Чего, очень всем понравилось. Как расшифровывается? Так, внимание. Так, военный институт. Первый ВИ, так. Скобка. Инженерно-технический. Военной академии материально-технического обеспечения имени генерала армии Хрулева. Это вот полностью наименование нашего. Вот. Начальник академии генерал-лейтенант Ивановский. Но не буду, может, не очень хорошо распространяться, но просто скажу, что особенно наш институт, он не привлекает и не очень любит. Поэтому старается всякие проверки устраивать там и так далее, и так далее. Итак, наш институт возглавляет капитан первого ранга Антонович Дмитрий Владимирович. Вы видели его здесь, выступал он, моряк, капитан первого ранга. Так?
А? На снимке. Вот он здесь в прошлом году, да, но он выступал уже. Нет, на снимке здесь прямо. Я и говорю, что он как раз выступал в прошлом году на общем сборе, в котором мы тоже в 12 часов должны спуститься туда. Да? Вот. Каков статус института? Что сейчас мы из себя представляем? Есть вот такой приказ министра обороны номер 80 в редакции 2010 года, в котором четко прописывается, что наш институт, ну я имею в виду, не наши, а вообще другие институты могут быть, что это структурное подразделение академии. Структурное наше подразделение не является юридическим лицом, к сожалению. Да? Отсюда знамя у нас только на хранении находится, мы лишили нас знамя. Так? Вначале отобрали печать, у нас даже не было печати. Любую там бумажку, которая за печать, значит, это вы ехали в академию, ставили печать, ну, а вы знаете сами, так? Ну, все-таки потом решили, не знаю там как юридически что, но решили, печать все-таки нам дали, печать дали. А вот финансовые какие-то документы, вот это, с этой печатью нельзя фиксировать финансовые документы. Финансовые все равно только в академии. То есть это дубликат какой-то сделали, и такие текущие дела можно фиксировать. Так? Финансовые документы мы не можем право фиксировать. Ну и сразу походно скажу, что вот академия, так как мы финансово совершенно, так сказать, не лишены, то все деньги, какие потоки, в общем-то, поступают, они очень просто у себя оставляют. Нам за прошлый год ни рубля не поступило, ни по какой линии, ни материальное изучение, ни процесс, ничего, ноль. Вот даже была финансовая комиссия, которая работала, так вот она в своем акте записала, что это не дело, что надо вернуть, так сказать, финансовую самостоятельность нашему институту. Это невозможно, но пока не вернуть. Так, сколько нас обучается курсантов сейчас? Обучается около 600 человек. Около 600 человек. Ну, сами знаете, это наш факультет. 600 человек это было нормально. Так, сейчас во всем институте. Офицеров примерно где-то 150 человек. Я скажу, что это было еще хуже, немножко сейчас это стало больше. Курсанты. Какое положение курсантов? Курсанты 5 лет находятся на казарменном положении. 5 лет. Но тот, кто имеет здесь родителей и кто успел жениться, то они вот им разрешается жить дома. То есть срочно надо жениться, поднимать демографическое состояние. Да. Но с 3-го курса это только, с родителей можно 5 лет. Со 2-го курса курсанты заключают контракт. И живут дальше с 2-го курса по контракту. На время обучения этот контракт действует и 5 лет после окончания. Но сразу хочу сказать, что тут на курсантов, в общем-то, приличные такие и обязательства. То есть есть приказ. Если курсант не успевает, то его даже во время сессии получил неудовлетворительную оценку или там даже зачет не рассчитал, то его отчисляют. И вот время, которое он провел, он, я сейчас скажу, что они получают деньги, так, он должен возвратить. Это в Беларуси давным-давно, уже лет 10 назад ввело такое. Пожалуйста, как только вы возврати то, что на тебя потратили. Да? Но для того, чтобы было с каких денег платить, вам посмотрите, пожалуйста, сколько получает сейчас денег содержания курсантов. Первый курс 2000 рублей в месяц. 2000 рублей в месяц. 2-й, 3-й, 4-й, 5-й курсы по 12 тысяч. По 12 тысяч. Ну вот я могу сказать, что я на полставки получаю 14 тысяч. Так что курсант, если учесть, если еще, это 12 тысяч, это кажется, минимум, какой-то базовый. А там, да, все. На казарменном положении я сказал. Вот, кушают они бесплатно, здесь
шведский стол, все сделано, как и везде. Так, еще к 12 тысячам, различные надбавки за звание, там, за отличие там, учебу и так далее. То есть за спорт, там, за все достижения. И то есть получается иногда для хорошо успевающих там, они могут и 20, и 25 тысяч получать в месяц. Со всеми надбавками. Так? Какова структура института? В настоящее время имеется у нас 5 факультетов. Ну, факультет энергетики, второй факультет. Факультет базового строительства военно-морских баз. Так, это 4-й факультет. 4-й факультет, да. Далее, инженерно-технический, это бывший 5-й факультет. Остался он еще у нас, да. Факультет подготовки к повышению квалификации. Повышение квалификации. Вот сейчас на этом факультете уже много лет проходит переподготовку офицеры 4 месяца им отводится, как бы приобретают новую специальность. Но это я вот ставлю сразу в кавычки. Потому что за 4 месяца так из вещевика или какого-то сделать, например, энергетика, так, ну это вы сами понимаете. К сожалению, ну есть, им выдается диплом, все, так сказать, формально все выглядит дело. Знакомим со всеми, что мы можем. Так, с удовольствием они занимаются, всегда довольны, благодарят нас за те знания, которые мы им даем. Вот. Ну и еще есть иностранный факультет. Факультет это вот с различных стран, которые здесь у нас обучаются. В настоящее время отсутствует так называемый отдел, который называется СНИО. Был у нас СНИО такой, специальный научно-исследовательский отдел, у нас отсутствует СНИО. В составе академии, ну, согласно того же 80-го приказа, имеет право академия образовывать научно-исследовательский институт. По приказу это 80. Вот все. Ну, вот Эдуард Николаевич может поподробнее там сказать, что осталось у нас, что не осталось. Я вчера спросил, он говорит, да, что-то осталось. В общем, науку по большому счету забрали у нас. Ну, а возглавляет его товарищ. Так, ну, может, извинят меня, товарищ, это вещевик, будем так говорить. Так. Поэтому его отношение так к нам, к энергетике и так далее, так, прохладное было, так говорить. Так? Это, к сожалению, так, Эдуард Николаевич, вот он подтверждает. Полковник Коновалов. Полковник Коновалов. Доктор наук. Да, ну, наук, доктор, но он... Но не нашинский. Он не то, что не наш, но он был не наш, но как бы, так сказать, вник в наши проблемы. Он этого не делает и считается даже, ну, есть уже сведения, когда к нему обращаются, он говорит, мы этим не занимаемся. Это, к сожалению, вот такое положение. Вот что касается нашего института.